Майкл, а вот с другой стороны, если, например, вот мы сейчас рассматривали, когда кирогивер виноват, а если наоборот, вот знаете, у старых людей обычно они забывают, где они положили деньги, где они лежат. Вот я просто хотел сказать, да, что, да, что есть, может быть наоборот. А если человек дает, например, деньги на уплату счетов, а говорит, я дал в два раза больше, как можно потом доказать, что... Ну или да, или потом через месяц вдруг там что-нибудь стрельнуло в голову, и I didn't want to do that, it was all wrong, I want it back. Yeah, but you know what, it's, that's okay, because it's going to be she said versus he said, and if there's a... For example, if I was the lawyer in this case, I would show, well, did she misappropriate the funds for the last 2 years that she's been working there? If the answer is no, then it's more unlikely than likely that she was misappropriating funds at that time. And a person who has Alzheimer's, then I would say, wait a second, you have Alzheimer's, to the prosecutor. How can she or he make such a statement? How do we know maybe it wasn't something in her mind or in her head? Right. So I'm not worried about those situations. What I am worried about is where... You see a track record. For example, there was a withdrawal of $25,000, of $50,000, $100,000. These are cases that I have seen. Wow. And it's very hard to explain to a judge or a jury that my client reasonably needed that money for... To take care of the... Exactly. My client needed the Mercedes to take him to... or a BMW to take him to the doctor's oncology appointments, okay? So, really, you have to be very careful, and this is why I'm telling you, is because I keep seeing it over and over and over again. Okay. Please, speak to a lawyer when you're dealing with this. If you have to go to probate court, it's the safest way. If you have questions about, you know, somebody wants you to take a power of attorney, to do be an agent, as we call it, speak to an attorney before doing so. Okay? I think we have a question. Кто-то ждет уже на линии достаточно долго. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Добрый вечер. У меня вопрос, не вопрос, сначала вопрос будет потом. Сначала я хочу сказать большое спасибо, Майк, за тот кейс, который вы для меня сделали. Это было великолепно. Большое спасибо. Я не хочу сейчас говорить об этом кейсе, но вы, наверное, знаете, кто это говорит. Окей, я не буду говорить имя, пожалуйста. Вы мне поставили на, как сказать... difficult position. Приятно, okay, в любом спасибо, случае. Спасибо, okay. За комплимент. Вопрос? Спасибо. Какой? Спасибо, Майк. Но у меня вопрос есть по поводу вот сегодняшнего разговора. Я могу задать вам? Да, пожалуйста. Майк, а вот вы говорите насчет пожилых людей, elderly people. Что значит elderly people? Как это влияет? Как это... эффект, как на наказание. Вот этот вопрос. Окей, okay. Это как раз то, что мы говорили. То есть, во-первых, let's define an elderly person. Okay. Is there a definition? Yes, there is. Yes, there okay. is. 60 years old. 60. 60 и выше. Это получается уже elderly. Да. И это имеет... Это был очень хороший вопрос, by the way. Почему? 60 years old. Those, when I said to you about 5,000, about and up to 100,000, all that applies to those types of things when it's 60 years old. When it's 70 years old, it's $15,000. It becomes a class one felony. Okay, which means we're talking about 4 to 15 years in jail. Okay, то есть чем старше человек, yes, 80, и которому 80 вот такое вот нехорошее сделали. 80 is the cutoff point. Once a person is 80, if you take with more than $5,000 from an 80-year-old person who's handicapped or an elderly person, 80 years old, the state statute in Illinois says you can be facing 4 to 15 years in jail. Mm-hmm. So I hope I answered your question. То есть, да, чем старше человек против него какое-то нарушение, то намного будет сильнее наказание. Да, потому что это много легче to take advantage. Обидеть, конечно, старого человека. Да, ну, чем понятно. Который 60 лет. Окей, у нас еще есть вопрос. Добрый вечер, слушаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Я как-то смотрела одну женщину, скажем, 76 лет, и ей дочь дала без меня какой-то пакет, не знаю, что в нем было. И пакет исчез. И, значит, дочь все время звонила около 4 раз. Ты взяла? Я говорю, не видела, ничего не знаю. Да. Звонила, угрожала, значит, последний раз. А потом в 6-й раз позвонила и сказала, что мама нашла там белье. Как вот защититься от такой ситуации, когда как бы ты не видел, что тебе дали, но у нее больше $20 никогда не было. Да. И как защититься в такой ситуации от этой старой женщины, от ее дочери? Подожди, вы еще там работаете? Вы все еще там работаете? Продолжаете там работать? Нет, я просто... Она мне, значит, в качестве компенсации подарила
три фуфайки, пока я думаю, в Старгете. Ну, понятно, то есть вас уволили, грубо говоря, да? Нет, просто не уволили, я сама ушла. Ее смотрела три часа в день случайно, иногда. Поэтому вот такая ситуация у меня произошла, как от нее защититься. Это, первое, что я бы сделал, я бы попросил, чтобы адвокат написал письмо. Но пакет нашли ведь, правильно? Пакет нашли? Пакет нашли, да. Они нашли? Да. Допустим, не нашли, окей? У меня был такой клиент. Уборщица была, окей? Она убирала дому кому-то, и сказали эти люди, что вы украли золото у нас, окей? И я спросил, я чувствую, когда человек мне говорит правду или неправду. Она сказала, я ничего не украла. Я иду в церковь каждое воскресенье, я ничего... И я чувствовал, что она правильно, ну, правду говорит. Так полицейским позвонил ей, и она была здесь нелегально. Это уже немножко нюанс. Makes things worse. Так что я сделал? Я позвонил обратно детектив, и я поговорил с ним. И он предложил мне something called a lie detector test. Okay? Basically telling... I don't know if you know what a lie detector test is. Of course. Да, okay. Да. I'm not sure how you translate in Russian lie. Это как это называется, Наталья? Детектор лжи. Детектор лжи, вот. Да. Да. Я спросил у моего клиента, если она бы хотела... Согласилась ли? Да. Federal and state lie detectors test the people and the machinery itself. In my opinion, the federal is better. But this was not a federal crime, it was a state crime. Так. So what I did in that point is I called up the detective and I said, not only is she going to do it, but she wants to do it to prove the fact that she had nothing to do with this crime. Right. And I told the detective, I said, I also want you to check something. Check the back doors of the house on a regular day. Just stop by and see if they're open. He did that, and guess what happened? The doors were open. So anybody could have had access to that house. And within literally one day, once those points were brought up to the people who were living there, they decided to drop all the charges. Wow. Okay, but that's the point is, it happens all the time. Listen, you have a cleaning lady. She's always, you know, it's always blame the cleaning lady. Ну, конечно. You know, so, and I understand that a lot of Russians and a lot of Ukrainians and a lot of new Europeans who are coming over here are working for, and they're not here legally, are working and they're very scared. Call a lawyer. I'm telling you this. Ну да, то есть не стесняйтесь и не бойтесь звонить сразу адвокату и не думайте, что у вас нет никаких прав, таких же, как у всех. Я могу позвонить детектив и поговорить с ним на пару минут, и дело закроется. Окей, я могу объяснить. Первое, кто имеет ключи для этого дома? Окей, есть children. Is there other cleaning people? Is there anybody that has the key code to the garage? Ну, конечно, да. Okay. Просто люди думают, боятся, да, и они. Да, и не стесняются. Люди стесняются. Я не могу ничего сделать об этом, но позвоните и спросите, и люди, которые меня знают, они знают, что я даже дам, как сказать, бесплатную консультацию, чтобы как сделать правильно. И будет лучше вам так делать. Окей. Вот вам номер телефона. Кстати, у нас совершенно уже не остается времени. Телефон 312-372-1970. Это телефон адвоката Майкла Элкина. 300, круглосуточно. 312-372-1970. Не стесняйтесь, звоните. Пожалуйста, звоните. В любое время. В любое время. Спасибо, Игорь. Спасибо, Майкл. Наташа, доктор Наташа, она мне помогает перевести. Большое спасибо. С одной стороны на другую. На другую, да. Окей, следующей неделе, пожалуйста. Спасибо, до следующего понедельника. Окей, бай, Игорь, бай, Наташа.